Всем привет! В этом видео покажу вам разбор песни Александра Розенбаума «Ветер конокрад» в оригинальной тональности Е, ми минор. Разберем с вами вступление, куплет, припев. Покажу вам аккорды, остановимся на каждом подробно, на переходах с аккорда на аккорд. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал, чтобы получать ссылки на новые видео. Пишите в комментариях, понравился, не понравился разбор, какие разборы хотели бы видеть, а мы начинаем. Так, поехали. Далеко, там, где свет рождает день, в 2 шагах на север ты живешь. Высоко дотянуться бы рукой, только солнце мои струны тронет, обожжет. Высоко дотянуться бы рукой, только солнце мои струны тронет, обожжет. Там вторая часть куплета, поехали, припев. Зря березкой ты дрожала, говорила разговоры, от кинжала до кинжала, путь дорога через ссору, от кинжала до кинжала, путь дорога через ссору. Итак, поехали. Аккорд вступления короткое у нас идет на аккорде Е. Потом аккорд АМ. Это у нас получается уже вступается куплет. Мы переносим второй, третий палец на одну струну ниже. То есть они у нас были на 5, 4, второй лад. На 4, 3 смещаем и поставляем первый палец на второй струне, первый лад. Далеко. И басы у нас 5, 6, 5, 6. Далеко, там, где свет. У нас был АМ, стало Д7. Мы смещаем на место третьего пальца второй, и третий смещаем на первую струне на второй лад. Свет рождает, аккорд Ж, день. Было вот так. С этого положения ставим мизинец на первой струне, третий лад, а эти пальцы у нас пошли вверх. Третий палец, 6 струна, третий лад, 5 струна, второй лад, второй палец. Потом у нас опять аккорд АМ в 2 шагах. Тут у нас уже просто мы смещаем эти пальцы на второй, третий палец на 4, 5, 3 аккорд Ж, мы смещаем его на АМ. Далее у нас аккорд АМ, мы просто ставим второй, третий палец на 3, 4 струну, второй лад. И подставляем первый палец, вторая струна, первый лад. Потом у нас аккорд H7 переходит в 2 шагах на север. У нас здесь остается на месте третий палец. Второй съезжает на одну струну вверх. Первый съезжает на 2 струны вверх. И мизинец на этом же втором ладу на первую струну становится. В 2 шагах. Я еще как бы чередую, ставлю бас, чтобы было более жирный, красивый. На втором ладу. В 2 шагах, то есть чередую. В 2 шагах на север. Когда сыграю 5 струну, то у меня второй палец на 5 струне, второй лад. Когда я играю 6, на 6 смещаю. И назад. В 2 шагах на север. Ты живешь. Это у нас получается, наверное, аккорд называется H7 с басом F диез. Ты живешь Е. То есть у нас было вот так вот, и мы назад, у нас остался второй палец на 5 струне, и смещаем на 4 струну, второй лад, получается аккорд Е. Далее повторяется. Высоко дотянулся бы рукой, только солнце мое труны струнит, обожжет. К припеву переходим. АМ. Зря березкой ты дрожала. Был АМ, мы уже был такой переход на H7. Говорила разговоры. Нам теперь надо переход в С. Мы смещаем второй палец с 5 струны второго лада на 4 струну второй лад. Отсюда у нас уходит третий палец, уходит на 5 струну третий лад. И первый палец на второй струне первый лад подставляется. От кинжала. Далее нам надо аккорд Е7. У нас должен уйти первый палец с первого лада второй струны на первый лад третьей струны. Далее у нас съезжает на один лад вверх также второй палец на 5 струну.
уходит у нас, отжимается третий палец, и мизинец ставится у нас на вторую струну третий лад. До кинжала. Далее аккорд АМ. То есть, опять же, съезжает и первый, и второй пальцы на одну струну вниз, подставляется третий палец на второй лад, на третью струну отпускается мизинец. Потом H7. Был переход, будет дорога через ссору. От кинжала до кинжала. H7. Будет дорога через ссору. Далее еще, когда аккорд С играл, тоже я ставлю, можно его зажимать, если люди зажимают. Сразу два баса играют, чередуют. Я просто как бы играю третий палец, ставлю на то на пятую, то на шестую струну, на третий лад. От кинжала до... Там надо только два раза. От кинжала до кинжала. Дорога через ссору. Так, бой. То есть бас вниз, следующий бас вниз, бас вниз, бас вверх, вниз. Вверх пищем указательным, вниз ладонью. Вот такой разбор. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, пишите комментарии, понравилось, не понравилось, что хотели бы увидеть. Всем пока!